Всем доброго времени суток, приветствую вас на своем канале. Я благодарна вам, хочу поблагодарить вас, мои дорогие друзья, подписчики моего канала, гости моего канала, за ваши комментарии, за лайки, за пожелания, за донаты, за поддержку в развитии моего канала. Я всем вам очень благодарна за ваши пожелания. Я также желаю вам всего самого хорошего, мира, добра, любви, счастья, успеха, главное здоровье. Сегодня хочу предложить вам расклад «Ветер перемен, который внезапно ворвется в вашу жизнь». Итак, какие перемены ворвутся в вашу жизнь, то, о чем вы даже и не подозреваете. Итак, смотрим, какие перемены. Ну, здесь выпадает карта справедливости. То есть, что за справедливость? Здесь, если у вас были какие-то ограничения, с чем были связаны эти ограничения? Да, видите, какие-то проблемы, трудности, может быть, болезни были, или ограничения, может быть, здесь у кого-то были закрыты дороги, кто-то находился в паузе, кто-то болел, у кого-то действительно были какие-то ограничения, не могли найти работу, не могли решить свои проблемы, вопросы, может быть, судебное разбирательство. Но эта карта говорит о том, что, да, видите, трудности, застой был, карта повешенная. Все обнуляется, все, вы выходите из этого периода трудного. Все будет по справедливости. Этот период заканчивается для вас. Вас здесь поддерживают высшие силы. Вы выходите из тупика и движетесь вперед. И при этом выходите, шестерка жезлов, выходите победителем. Вы будете радоваться, что победа будет на вашей стороне, что действительно справедливость восторжествовала во всех ситуациях, которые у вас были сейчас. Все разрешится в вашу пользу. Да, вы победите все болезни, вы победите своих врагов, вы выйдете победителем и будете туз мечей. Победа на вашей стороне. Мало того, тут еще и, да, победите какие-то вопросы, связанные с долгами, с судебными разбирательствами. Здесь вас поддерживают высшие силы, и все это плохое остается в прошлом. А вы двигаетесь вперед. Все возможности, все ресурсы в ваших руках и поддержка высших сил, которые дают вам в награду туз пентаклей, успех, благополучие, процветание, финансовую стабильность, независимость, открытие финансовых потоков, деньги, богатство. Вот такие перемены вас ожидают. Чтобы расклад сбывался, подписывайтесь на мой канал. Желаю вам всего хорошего. До новых встреч. До свидания.